Привет, вы на канале Алекса Сори. И вот скажите мне, лично вы любите, когда у вас дома проводится ремонт? Пишите в комментариях. Так вот, лично я обожаю, когда дома делается ремонт. Во-первых, обстановка в доме меняется, и меняется все вокруг. А во-вторых, можно нарыть под обоями такое, что нарыла я. Ладно, ребят, даже если вам не понравилось это видео, ну вот согласитесь, эта картинка выглядит довольно-таки смешно. Даже если вам не понравилось это видео, то переходите на мой канал, там есть много, ну, пока есть мало, разных интересных видеороликов, может быть, которые понравятся тебе. Ну, если все-таки тебе понравилось это видео, то ставь лайки и подписывайся на мой канал. Не забудь нажать на колокольчик, чтобы тебе приходили оповещания. Что-то мне язык заплылся. Чтобы тебе приходили оповещания, когда выйдет новое видео. Они у меня выходят, ну, не могу сказать, что они выходят редко. Пока!